Я очень долго ждал, и наконец-то в моих руках появилась IO Custom, и сегодня она отработает слово Custom в названии на все 100%. Потому что вследствие нашего эксперимента мы поставим в нее Cherry Black'и, это самые популярные свечи в гик-комьюнити. Их любят и уважают за характерное шуршание, а также потому, что эти свечи живут по 5-6 лет. Сама IO Custom на ее родных свечах звучит вот так вот. В отличие от них, IO Custom вышла только-только, и мне было безумно интересно проверить, что же там от названия. А вот Skrillex дизайн клавиатуры обусловлен наличием болл-кетчеров, и мне это нравится, я безумный фанат быстросъема, тем более, что здесь он не пингует. Еще у клавиатуры огромный комплект, в котором буквально все, что нужно для того, чтобы закастомить эту самую клавиатуру. Ну и вишенкой на торте, это клавиатура, у которой сразу два маунта, то есть топ и гаскет маунт. Это безумно круто в ее контексте. Да, конечно, в клавиатуре не без спорных решений. Мне кажется, что этот прикол на стрелках выглядит чутка уродливо, но тем не менее. Корпус клавиатуры это два тоненьких куска CNC алюминия, однако клавиатура совсем не пингует, еще и с булкетчерами. И еще в ней стоит помплейт, и вследствие чего с Cherry Black'ами мы получаем вот такой вот тайпинг. Было бы очень приятно, если бы в нее доложили алюминиевый плейт или дали возможность его докупить, я бы обязательно докупил, но, однако, имеем что имеем. Неожиданно, но вывод, клавиатура вышла действительно хорошая. Была бы к ней еще опция докупить алюминиевый плейт, и я бы ее действительно высоко оценил, но пока это просто хорошая клавиатура, окей?